Всем большой привет! Я рада видеть вас на своем канале, и сегодня у нас довольно необычное видео для этого канала. Сегодня никаких дизайнов, а поговорим о том, почему не носится покрытие. Я как-то публиковала видео в TikTok, где я показала, что у меня легко и просто снялся Stipsy Gear лак. Я записала это видео потому, что лак действительно просыхает через раз, и при малейшей зацепке он слазит полностью. Но больше всего меня удивили комментарии под этим видео, и было что-то из серии «Так у меня так все лаки носятся», то есть ничего удивительного. Или «А у меня так база отходит» и любое другое покрытие. На канале же я периодически вижу комментарии, что не носится дизайн, скалывается втирка дает трещины и так далее. В чем же может быть проблема? Смотрите, если покрытие отслаивается со стороны кутикулы, то значит неправильно подготовленная ногтевая пластина. А вот если все проблемы идут с торца, то значит неправильно подобранный материал и недостаточно укрепленные ногти. Сегодня мы поговорим о тонких ногтях, на которых якобы ничего не носится. Я представляю эту боль, потому что у меня у самой тонкие ногти и влажная ногтевая пластина. Они без проблем сгибаются, скручиваются. Если они длинные, то случайно можно ими так зацепиться, что они выгибаются наверх. Это очень неприятно. Но при длительном контакте с водой это и ногтями, наверное, не назовешь, потому что это какие-то тряпки. И сегодня я покажу несколько вариантов, как можно укрепить такие ногти. Для начала нам нужно подобрать базу. Базы есть кислотные и некислотные. Какая это база, должен указывать производитель, но это бывает не всегда, поэтому нужно читать внимательно. На моих ногтях хорошо носится и бескислотная база. Но у кислотной базы лучше сцепка с ногтевой пластиной. У нас сейчас видео не о кислотах, я много говорить не буду. Есть много статей, видео на ютубе, где это все подробно рассказывают, и это важно знать. Просто скажу минусы и плюсы той и другой базы. Минус бескислотной базы – это то, что она может отслаиваться от ногтевой пластины. И если она отслаивается, то чтобы это не происходило, под нее нужен праймер. Но есть и такие случаи, когда она и без него носится. Плюс такой базы ей можно делать выравнивание, потому что она является безопасной. Кислотная база не отслаивается от ногтей, но ей нельзя выравнивать ногти, особенно если у вас они тонкие, перепиленные и чувствительные. Мы можем наносить ее только очень тонкий слой, а выравнивание делать как раз бескислотной базой. Помимо этого у нас есть жесткие базы и пластичные. Для тонких ногтей я выбираю пластичную базу. Как проверить свою базу? Мы наносим на упаковку, файлик, пищевую пленку средним слоем базу. Просушиваем ее, убираем липкость и смотрим, как она будет себя вести на ногтях. Пластичная база подвижная, как и наш ноготь. Жесткая база, она не подвижная, она не будет гнуться вместе с ногтями. И как итог, подвижный тонкий ноготь. Сверху жесткая база – это трещины и сколы. Теперь из стареньких моих вариантов укрепления использовать тонкий слой пластичной базы, а сверху укрепление жесткой базой. Это как один из вариантов. Так покрытие у меня тоже носилось 2 недели, но потом ногти начинали скручиваться, форма терялась, и это выглядело некрасиво. Второй вариант для тонких ногтей – это убрать длину полностью или оставить 1 мм и нанести пластичную базу и использовать пластичный топ. Топ мы проверяем так же, как и базу. Мы наносим средний слой, сушим и потом сжимаем. Гнется, значит он пластичный. То есть нам нужно сделать такое покрытие, которое было бы таким же подвижным, как и наш ноготь. Так тоже будет носиться, но при минимальной длине и, конечно же, не квадратной форме. Квадраты, углы – это только твердый материал. Как еще можно укрепить ногти, используя базу? Такое укрепление как раз может продержать квадрат. Наносим тонкий слой базы и просушиваем. Затем снова наносим где-то на 2/3 ногтя снова тонкий слой базы и присыпаем акриловую пудру. Просушиваем ее и делаем выравнивание базой. Это были все более простые способы укрепления, которые можно попробовать, если у вас ничего не носится, все скалывается и у вас уже есть все эти материалы. То есть вам есть чем сейчас попробовать. Но если мне нужно было бы выбрать только один проверенный способ укрепления и мне нужно было бы покупать все материалы с нуля, я бы вместо кучи разных топов и баз выбрала твердый материал. Все-таки твердый материал не сравнится ни с одной жесткой базой. Можно сделать прочные и тонкие ногти только твердым материалом.
К тому же ни один твердый материал не дает такую усадку после носки. Эти ногти могли быть идеально ровными, но со временем, если материал пластичный, будет такая вот усадка и на покрытии будут появляться бугры. Твердые материалы – это гель, ботл-гель, акригель, полигель и так далее. Мне удобно работать с гелями, поэтому если бы мне нужен был стартовый набор для укрепления, это была бы одна база и гели. Гели тоже бывают разные. Они могут быть как для укрепления ногтей, они более жидкие и ими можно выполнять выравнивание как базой. Другие гели для моделирования. Это более густые гели, ими удобно достраивать ноготь и наращивать. Лучше иметь и моделирующий гель, и более жидкий. Я специально не делаю наращивание сегодня, а буду показывать, как укрепить именно короткие ногти под покрытие гель-лаком, чтобы ногти были у нас прочные и выглядели натурально. Я выполнила уже маникюр, обезжириваю ногтевую пластину и втирающим слоем я наношу базу. Делаю тонкий слой и просушиваю в лампе. Теперь, если я собираюсь убрать длину, например, от этой длины я хочу спилить потом где-то миллиметр, то я прямо сейчас могу уже наносить гель и выполнять им выравнивание. А если я длину хочу сохранить, то гелем я буду достраивать бортик. Мы где-то на миллиметр должны увеличить свободный край. Показываю зачем. И если мы сразу выполним выравнивание гелем как базой, ноготь у нас будет прочный, но на торцах в толщине будет очень мало материала. Толщины, которая удержит свободный край, может не хватить, поэтому мы достраиваем бортик. После базы я наношу гель, сначала плоской кистью я закрашиваю немного свободный край и после этого я строю бортик. После просушки мы делаем выравнивание гелем, как бы делали базой. Наношу тонкий слой, затем набираю капли материала больше и делаю выравнивание. Именно так я покрываю ногти, я захожу гелем и на бортик, строю архитектуру, чтобы потом после опила нам открылась толщина и мы получили прочное и тонкое покрытие. После просушки геля я убираю липкий слой и пилкой 100 на 180 грит я придаю форму. Можно выполнить поверхностный опил, если он, конечно, нужен. Так ноготь выглядит сбоку, и смотрите после опила, какая толщина нам открылась. Теперь нам нужно привести торцы в порядок, чтобы они были красивыми и тонкими, почти как наш натуральный ноготь. На коротких ногтях мне удобно делать это фрезой цилиндр, я ставлю фрезу под углом и выпиливаю я только часть, где-то 1 мм.
Весь ноготь полностью я не выпиливаю, а работаю только по краю. На самом деле тонкие торцы – это всего лишь обман зрения. И если посмотреть в торец, он у нас будет очень тонким, но если приподнять ноготь и заглянуть дальше, вовнутрь ногтя, то у нас сохранилась та толщина, которую я показывала сразу после опила. И если после выпиливания фрезой вы захотите подровнять форму или сделать ногти еще короче, то у вас снова откроется эта толщина и вам снова нужно будет выпиливать. Когда я ношу длинные ногти, то я сразу наношу гель и потом только убираю длину и выпиливаю свой ноготь. На овалах это делается даже проще, можно в принципе обойтись и без фрезы. Мы подставляем пилку под ноготь, ставим под наклоном и пилим. Получается, что ноготь мы впечатали и спрятали за искусственным покрытием. Вот где граница моего ногтя и где линия геля. На этих ногтях было укрепление гелем, в качестве цвета камуфлирующая база и еще втирка. Сейчас покрытию уже 2 недели, как видите, нет усадки и все отлично носится. Теперь на укрепленные ногти можно наносить цветную базу, гель-лак, рисовать дизайны, втирать втирку. И это будет носиться без сколов, потому что ногти очень прочные. Мне нравится цвет этого геля, поэтому я просто нанесу глянцевый топ. Можно, кстати, опил делать уже после того, как мы нанесли топ, но есть маленький шанс, что мы случайно заденем фрезой топ. Кому-то может показаться этот процесс долгим, но на самом деле, если делать эти бортики сразу на всех ногтях, это получается очень быстро, а потом мы просто делаем выравнивание, как бы делали его и базой. И это гораздо быстрее и проще, чем убирать длину полностью и наращивать ее гелем. Тем более достраиваем мы только один раз, а на следующей коррекции мы можем уже использовать базу. Вот как относилось это покрытие спустя 2 недели. Гель держит форму, сколов нет, отслоек нет. И сейчас при коррекции я могу опилить топ, часть геля, и в эту коррекцию уже не делать укрепление гелем, а выполнить, например, выравнивание базой или нанести камуфлирующую базу. Так тоже длина будет хорошо носиться, потому что на большей части ногтя все еще осталось укрепление гелем. А уже следующую коррекцию, получается еще через 2 недели, я могу снова повторить укрепление гелем, но уже не достраивать бортик, а нанести гель по всей своей длине. Я надеюсь, это видео было для вас полезным и интересным. Если остались вопросы, то пишите их в комментариях. Ну а на сегодня у меня все. До скорого в новых видео. Пока-пока.